для ресниц ты не сделаешь на этом бизнес ты да что это такое это была физическая работа по 14 часов изнутри оно все по-другому нужно себя ценить но опыт опытом но желание но огонь в глазах выигрывает всегда а я люблю то что есть сложно я хочу больше Всем привіт! Якщо ти надаєш свої послуги в сфері б'юті і хочеш легалізувати їх в Польщі, Або хочеш масштабувати свій бізнес і наймати працівників, або можливо, ти хочеш школити інших, тому що в тебе дуже багато експертних знань. Це відео саме для тебе. Українці в Польщі завжди активно займалися господарською діяльністю. А від 24 лютого 2022 кожен хто має паспорт і песель Укр може відкрити свій ФОП в Польщі та вести легальний бізнес через 2,5 роки після початку повномасштабної війни українці, як і раніше, Прагнуть відкрити свій бізнес у Польщі лише в першій половині 2024 року 77% активних новозареєстрованих іноземцями підприємств у Польщі були відкриті українцями. Статистичні дані показують, що український бізнес найбільше представлений у таких сферах, як транспорт, будівництво, IT, б'юті сфера і гастрономія. Саме тому сьогодні покажу вам на прикладі, як відкрити свій салон краси, наймати шість працівників і вести успішно бізнес в Польщі. Сьогодні з нами Аня, власниця салону, людина, яка наймає шість дівчат в свою команду, людина, яка навчає інших робити рісниці і прикрашати своє личко. Людина, яка народила п'ять місяців е, солодкого малюка, і далі горить своїм бізнесом і далі вложує в нього своє серце. Людина, якою можна надихатися, пишатися. Саме тому дивіться, будь ласка, це відео. Аня, дівчина з якою я познайомилася дуже, -дуже багато років назад. Ще тоді, коли вона була студенткою, повірте мені, це було ще за часів до нашої ери, яка зараз власниця ось цього салону. До речі, кусочок з Open Day, на яке я мала честь бути присутньою, ми покажемо в цьому відео. Всем привет еще раз, меня зовут Аня. Как я это делаю? Сама не знаю, иногда так сижу и задаюсь вопросом, как я это делаю. Я просто это очень сильно люблю, и как-то меня так затянуло, абсолютно не было это моей мечтой. Моей мечтой было быть учителем учителем биологии, но ну, а все как-то закрутилось, завертелось, что вот я попала в бьюти-бранжу, да, и я поняла, что это то, чего мне не хватало, да, это то, что я люблю. Я люблю общаться с людьми, я люблю их украшать, украшать. Украшать, украшать. Я люблю с ними работать, да? Я люблю делать услуги, и я люблю видеть их реакции, когда они подходят к зеркалу, когда они говорят, благодарят. Я люблю с ними разговаривать о жизни, о каких-то проблемах. И я понимаю, что некоторым даже, которые мне признаются спустя какое-то время, я очень помогла в каком-то трудном этапе, да, их жизненном. Я знаю Аню дуже-дуже давно. Ще за часів, коли вона була студенткою і вона працювала в сфері б'юті, я просто до неї приходила, і той скачок, я можу це назвати квантовий скачок, просто з, з найманого працівника, власницю такого салону, тому я знімаю про неї подкаст, щоб показати вам, що все можливо, що це реально. І я хочу тебе запитати, як ти взагалі до цього прийшла, до цієї точки, в якій ти знаходишся зараз? Як тобі прийшла ця ідея на бізнес? Ну, то от начала, когда я поступила в школу медицинскую, как бы я не понимала, что это такое, как будет моя выглядеть будущее, абсолютно. Но когда я начала пробовать, пробовать заниматься процедурами, делать ногти, делать ресницы, я поняла, что я выберу ресницы, потому что это было, ну, для меня это было самое сложное, а я люблю... То, что есть сложно, да, я люблю э, себе делать такие вызвания. Поэтому я сказала себе, что я добьюсь успеха в этой бранже, я сделаю это, и чем было сложнее, тем было мне интереснее, да. Я пошла на один курс, второй курс, которые были, но ну... Не очень удачными первые курсы, и так по чуть-чуть шаг по шагу я поняла, что я хочу этим заниматься, да? Я начала искать салон, который мог бы меня затруднить. У меня не было много опыта, но у меня было огромное желание. И сейчас, как работодатель, я скажу скажу одно, что опыт опытом но желание, но огонь в глазах, но позитивные качества выигрывают всегда. Я когда затрудняю, да, я тоже делала определенные ошибки вначале смотрела немножко не так по-другому да сейчас я смотрю обращаю внимание на запал на желание на качество человека и наверное вот работодатель во мне это увидел и он меня затруднил. За это я очень благодарна я этот контакт имею до сегодняшнего дня с моей как бы бывшей шифовой да с моим бывшим работодателем ну и как-то так вот началось, все завертелось, завертелось. Спустя несколько лет, я поняла, что, как бы это не те условия, это не тот уровень. Я поняла, что, ну тоже не те заработки. Я хочу большего, да. И я решила заняться как бы этим направлением, вот именно наращивание ресниц. Да, мы делаем дополнительные услуги. Да, на данный момент я уже не занимаюсь наращиванием, я моделирую губы, увеличиваю, да, но как бы я прошла этот этап, я про, я провожу обучение, также с наращиванием ресниц, э, и я это дальше люблю, да, я передала свой опыт своим девочкам и что, и, как бы многие по пути мне говорили, а как, наращивание ресниц, ты не сделаешь на этом бизнес, да что это такое, когда мужчины слышали, они вообще не понимали, о чем я говорю, что у меня какая-то такая мечта с космоса, mm -hmm. да. И у меня были сомнения, правильно ли я делаю. А может мне нужно сделать вот как, как в стандарте в Польше есть, что вот салон, который занимается всем на свете, mm -hmm. да. Но нет, думаю, я попробую. Я попробую, я буду делать то, что я себе запланировала. То есть я пойду в вот в этом одном узком направлении, да, да, тяжело выжить с одной услуги, соответственно, у нас появилось их несколько, но мы дальше где-то там вот идем в этом направлении брови, ресницы и вот я губы, да, но мы не делаем все-все-все, и я рада, что как бы я не поддалась, что я и шла до самого последнего. Вот. Мне кажется, получилось что-то с этого. Получилось, кажется, за 100% вышло. Как ты начинала, расскажи. Або, возможно, какие-то помилки сделали? Как я начинала? Ну, начинала я в салоне, да, я затруднилась, была в салоне, но и параллельно работала дома. И я своим курсантам, когда их обучаю, тоже советую начинать дома, да. Но при этом очень э, обращаю внимание на том, чтобы м, ценить свое время, ценить свой талант, не занижать рынок. Я когда вижу, что услуги где-то делаются за 30 злотых, то считаю, что это, да, начать нужно, начать как-то нужно, но нельзя как бы делать это где-то там в течение года, да, в такой, нужно себя ценить. Я всегда это говорю своим девочкам, своим курсанткам, что ценить себя нужно, поэтому начать проще всего, конечно же, дома и по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, Покупается одна лампа, покупается там одно, одна кровать, то-то-то-то-то. Снимается одно помещение, снимается уже потом через время побольше помещения. И так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Нельзя так взяти и скачать. ну, разве что муж миллионер, да, тогда тобто можно сразу бап и взять такой салон большой открыть. Но э по чуть-чуть, по чуть-чуть можно, конечно, же, дойти до каких-то таких более лучших результатов, да? Скажи мне, пожалуйста, самый главный урок твоей коммерческой деятельности. Ты в бизнесе, тобто ты сама легально официально ведеш фирму уже 5 років. Самый твій величезний урок з цього часу. Самий мой большой урок это не быть супер доброй шифовой, <laughs> не быть супер добрым работодателем. Я когда-то говорила вначале, что вот нет, я буду именно вот такой другой, я не буду таким работодателем супер строгим, я не буду злым его. Нет, я считаю, что я дальше добрая и, и не злая, и мои девочки меня очень любят. Но э, на начале моего пути я была очень доброй, у меня не было дисциплины, э, и это мне обернулось не очень хорошо. Это мой урок. После той ситуации, которая произошла, я поняла, что я должна быть более дисциплинированной, я должна быть более строже в определенных ситуациях, да? Я должна требовать, но при этом уважение, конечно же, оно тоже должно быть. Уважение – это вообще, я считаю, в команде, в работе – это на первом месте. Класс. Субординация супер важлива. Ты в Польше уже так много років. Расскажи мне, пожалуйста, оглядываясь на весь твой шлях, который ты прошла, чем ты пишаешься наибольше? Ну, наверное, вообще этой жизнью в Польше, то, что вот мы про, то, что мы с мужем прошли, вот так вот посмотреть назад, вспомнить, как я начинала, это была физическая работа по 14 часов, да, это, это было сложно, это было очень сложно, я горжусь что мы с ним это сделали, что мы прошли, и мы дошли, э, дошли до того пункта, места, где мы сейчас находимся. Класс! А какая цена твоего успеха? Ну, много времени было вложено в это все, достаточно много времени, и э, как бы где-то там с моим мужем упущены были вечера, да, можно так сказать, потому что с утра до вечера я была здесь, я это люблю, и очередной раз где-то там не было жалко отказать клиентке, плюс иногда после работы с клиентами нужно было еще как бы делать работу шифовой. Шифовой, да, какую-то такую бумажную, а еще поубирать и так далее. И спустя какое-то время я уже дошла до того, что я поняла, нет, я не могу все делать, я должна сделать то, а кто-то должен сделать за меня эту работу, да, такую как, например, уборка, либо... Бумажна робота, яка є. Тому, мабуть, було все. Аня не тільки власниця салону, мастер, який навчає інших спеціалістів, шифова для шести працівників, Аня тоже мама, Бабасу тільки п'ять місяців і Аня працює. Скажи мені, будь ласка, як ти це робиш, як ти це все поєднуєш, як ти це все встигаєш і як взагалі це все робити і не зійти розуму. Наверное, все благодаря моему мужу, да, он, он мне очень помогает, и если бы не он, то этого бы просто не было бы, поэтому э, по вечерам просто он сидит с ним, а я приезжаю здесь и по чуть-чуть, по чуть-чуть что-то тут помогаю девочкам как-то. Скажи мне, будь ласка, який секрет саме твоего успеха? Это надежный верующий муж, и я ему все, всегда об этом говорю, и я ему очень благодарна. Он в меня верит, всегда верил, всегда мне помогает. И это такой друг, муж, да, это такой надежный человечек. Это, конечно же, команда. Без них как бы не было бы, не было бы этого. Я всегда им тоже об этом говорю, что это не благодаря мне все это есть, да? это благодаря им. Они это делают, Я это команда? они создают этот климат. Это два важных элемента, это вот мой, моя команда и мой муж. А что ты сказала для девочек, которые смотрят это видео, потому что хотят начать, не понимают как, не понимают что. Что ты им дала? Самую главную пораду. Такой совет. Прежде чем, вот, наверное, открыть бизнес, затруднитесь. Посмотрите, как это все работает изнутри, потому что это не так выглядит, как мы себе приходим уже в функционирующий бизнес, да, как клиенты, например. Изнутри оно все по-другому. И поработать не месяц, не два, поработать год, даже чуть больше. Тогда вот после года, оно всегда какой-то такой кризис наступает у человека, да, и он начинает думать, то, не то, оно, не оно. Поэтому э, я скажу, когда я обучаю девочек, я всегда задаю вопрос, как ты планируешь открыть бизнес? или затрудниться. В 98 случаев говорят открыть бизнес, а потом они, сейчас, к сожалению, часто закрываются эти бизнеса. Как бы поэтому нужно попробовать, нужно попробовать набраться опыта, да, посмотреть, как функционируют другие салоны, посмотреть, ага, здесь так, я хочу, чтобы так было, либо наоборот, я так не хочу, и у меня так не будет, да, чтобы было с чем сравнивать. Вот, наверное, мой такой совет, и только потом можно уже, конечно же, и нужно открывать что-то свое. Я тебе дуже дякую за, за твой час, я тебе дуже дякую за твою щирість, я дуже дякую тебе за запрошення. Я не просто так взяла Аню героєм свого подкаста, тому що це людина, якою можна надихатися, це людина, якою дуже-дуже можна пишатися, і це людина, яка щиро ділиться досвідом нашколенням, всіми етапами. Тому запрошуємо в салон Ані Анлаш Бар. Дуже прошу вас залишити тут подобайки, коментарі. До скорих зустрічей. Дякую! Спасибо тебе большое, Оля. Спасіба. Дякую тобі, величезне. Пройшов рік, і ми з тобою зустрілись.